ныряет. Информация, возьмем информацию. Здравствуйте, предоставьте, пожалуйста, информацию, как, где купить билетики. Молчат. Улыбаемся и машем. Даша, иди посмотри, какой водопад. Смотри, какой водопад. Животик, раз, два, три. Молодец. Здесь живет сова, смотри. Что, есть сова? Не вижу. Ой, не видно, да. Ой, сова, но ее не видно. О-хо-хо.
Ты моя ненаглядная. Ты моя дорогая, я тебя так давно не спал. Трон. Даш, трон белки. Царевны белки. А меня смотри. Молодец. Иди так же, иди, как принцесса сфотографирую. О, там кто-то вкусить хочет, крыска. Это режим бега. Стабик работаем. Стабик работаем. Режим бега. Всех на обгон, всех на обгон. На обгон, на обгон. Дудочку. Это дудочки. Трещотка. Да. Она неудобно. Что? А зачем тебе это? А сколько это стоит? 1000 рублей не едешь, ты что? Это очень дорого. Дудочку? 250 Не, ему на дудочку. за дудочку. 250. Все, пошлите. Дудочки. Сегодня весь вечер будем в дудочках. Ну как вам? Водопады? Покажи гирокласс.